Позвольте предоставить слово мисс Бриджит Крофт для сообщения «Лучшие доказательства. Контролируемое рандомизированное исследование в поддержку герудотерапии». Good afternoon, ladies and gentlemen. Дамы и господа, добрый день. I feel I've already had a slight introduction by the previous speaker who referred to my husband, Dr. Ashley Croft. Ну, я думаю, что меня уже представили аудитории, предыдущая выступающая, так сказать, сказала теплые слова обо мне, о моем муже, докторе Эшли Крофт. It is Dr. Croft I'm here to represent and to just give you a little message from him in respect of the work that he's been doing in reviewing the present scientific evidence there is in helminths generally, but particularly in leech therapy. Вот, и я сегодня хочу познакомить вас по его поручению с результатами его, так сказать, работы, в частности, с контролируемыми рандомизированными исследованиями в области герудотерапии. So, in some respects, this afternoon, I am a messenger. I'm not a seasoned presenter in these forums, so I hope that I can convey Dr. Croft's message adequately. Но я здесь выступаю не в качестве докладчика такого полноценного, в качестве скорее посланника, который принес вам весть от доктора Эшли Крофт. Dr. Croft is a consultant in public health medicine. He's an epidemiologist, and his special areas of interest are tropical medicine and infectious diseases. Доктор Крофт, он является консультантом системы государственного здравоохранения. Значит, по образованию он эпидемиолог, специалист по тропической медицине. By way of background, Dr. Croft has spent 27 years with the British Army, and recently, earlier this year in fact, retired from that post and is now focusing on his medico-legal work and research and Cochrane reviews, which for those who don't know what a Cochrane review is, I will explain this in a moment. Доктор Эшли Крофт 27 лет прослужил военным врачом британской армии, сейчас вышел в отставку и занимается исследованиями и практикует, выступает в качестве консультанта, вот, а также занимается так, исследованиями, которые по-английски называются Cochrane Research, и я хочу вам чуть позже объяснить, что это такое. Much has been said about the herudotherapy in Germany and by our previous speakers, thank you. But I would like just to put a little word in for the English in respect of a physiologist who actually discovered herudin in the saliva of leeches. Вот, ну, многое здесь было сказано уже о достижениях герудотерапии, которые, значит, имеют место в Германии, а также в других странах, в России, естественно. Я хочу замолвить слово и за Англию, в частности, сказать о том, что о том, как был открыт герудин. This was Professor Haycroft in 1884. So the history of leeches in the United Kingdom does go back a long way. Вот это был профессор Haycroft, который открыл, собственно, рабочее вещество, герудин основное. И это было сделано в 1884 году.
что говорит о том, что в гирудотерапии в Англии очень глубокие корни. In an effort not to repeat what previous speakers have touched on, I would just like to emphasize the importance of best evidence in any form of medical intervention or surgical intervention, but it's particularly important in complementary and in alternative medicine, because there is that perhaps fear of the unknown, slight prejudice people may have had, bad experiences. So best evidence is so very important. Ну и наличие доказательств в пользу применения гирудотерапии очень важно, особенно когда я не буду повторять многое, о чем было уже сказано, но говоря о комплементарной и альтернативной медицине, очень важно иметь научные доказательства в пользу метода, потому что имеет место и отрицательные проявления, и чтобы вот этот эффект перебороть, нужны четкие, хорошие, убедительные доказательства. And so we come to how that is achieved. And as also has been mentioned this afternoon by speakers far more qualified than myself, the importance of randomized controlled trials. These trials are essential in achieving the best evidence possible. And the Cochrane collaboration, which was set up about 35 years ago, is really the what Western physicians and practitioners look to now. They go to the International Cochrane Online Library, and they can access Cochrane reviews about pretty much any medical specialty, drug, surgical intervention. These are all there, and Dr. Croft has been very active in this area. Ну вот я уже упоминала проект, который называется Cochrane Collaboration. Это онлайновая библиотека по всем направлениям медицины, где врачи общей практики и другие специалисты британские могут в режиме онлайн получать интересующие их научные данные по всем направлениям терапевтической медицины. И проект этот был начат 35 лет назад, позже он стал онлайновой библиотекой. И вот мой муж является одним из наиболее активных сотрудников этого проекта. During the first phases of a Cochrane review, proposals are sent to in Dr. Croft's case, it would be in the United Kingdom, to a committee of specialists. For example, he has put out protocols for helminths to see whether these would help asthmatic patients. And so for that protocol and proposal, it goes to a committee of specialists in that area. And they can be very hard taskmasters, and it can take quite considerable efforts on behalf of the author or authors to achieve the first hurdle. And then the second hurdle is preparing a protocol. I have Dr. Croft's protocol here on... Система такая. Значит, протокол лечения направляется в определенный экспертный совет
состоящий из специалистов, которые его рассматривают, анализируют и затем выносят по нему решение. Вот у меня, в моем случае с моим мужем, значит, здесь вот есть один из его протоколов, который как раз был направлен в такой экспертный совет. And so it can take quite some months. In fact, one Cochrane review took from beginning to end, or from proposal to publication, almost 3 years. And this is Dr. Croft's protocol for the review of leech therapy in osteoarthritis. Иногда рассмотрение протокола, подаваемого в этот экспертный совет, вот с момента подачи до публикации на эту тему научной, достаточно длинное время требует. Вот в одном случае на это ушло 3 года. В данном случае я имею протокол лечения с использованием методов гирудотерапии, который был моим мужем подан вот в этот совет проекта Cochrane Collaboration. This particular protocol outlines the actions that Dr. Croft and his collaborators, Professor Mikkelsen from Germany and two other collaborators, one from India and one from America. And this particular protocol sets out all the actions that the authors will take before publication and the ways in which they will statistically evaluate and approach each variable as outlined in this protocol. So I suppose Dr. Korb's message is a call for randomized controlled trials, best evidence. Secondly, trials that are not randomized or unrandomized controlled trials come second. And unfortunately, case studies and case reports is the least useful in actually pressing home the scientific evidence. Ну вот в этом проекте, заявка на который подана, помимо его мужа участвовал еще профессор Микульсон из Германии, а также один врач из Индии и из Соединенных Штатов. Значит, в протоколе были описаны методы сбора статистической информации по оценке гирудотерапевтических методов лечения. Значит, наиболее важным это является контролируемые рандомизированные исследования, на втором месте идет уже нерандомизированные, которые по значению информацию дают меньшую, и затем описание конкретных случаев, так называемые кейсы, которые, ну, скорее всего, меньше всего способны дать достоверную информацию, которая требуется для именно научной публикации. In respect of the difficulties which have been outlined in conference this morning, which I have noted, I will take this back to Dr. Croft. However, he does say that a randomized controlled trial needn't be a huge project and can actually comprise of maybe 20 to 50 participants. Когда я слышала сегодня, многие докладчики говорили о тех проблемах в плане именно проведения научных исследований, клинических исследований с подходами достоверной медицины, я всю эту информацию зарегистрировала и обязательно познакомлю с ней мужа. А он со своей стороны говорит, что для проведения контролируемых рандомизированных исследований в области оценки гирудотерапии, значит, требуется достаточно большое количество участников
где-то от 22, может быть, до 50 различных участников, чтобы накопить достаточный объем статистически убедительной статистической информации. This present protocol will be published, the review, to look at all the scientific evidence available from all around the world in this Cochrane review will be published, I would say, by probably December 2014. And the Cochrane Library is quite easily accessed on the internet. И вот этот протокол, значит, после того, как он будет завершен и станет уже достоянием, так сказать, истории и станет материалом для публикации, который, по моим оценкам, должна состояться в декабре месяце 2014 года. После этого все эти материалы, этих клинических исследований, контролируемых, рандомизированных исследований, станут достоянием всех вас, потому что они будут в интернете, в открытом доступе, на сайте проекта Cochrane Collaboration. Finally, I just would like to express Dr. Croft's great interest in this area, which is in its infancy. He has had projects on malaria and tropical diseases. However, he finds the area of leech therapy extremely interesting, and he hopes that by his research he can help to promote this wonderful, as our speaker here said, heaven-sent treatment to help everybody. I would like to thank the organizers of the conference today for allowing me to bring this message from Dr. Croft, who sends his kindest wishes to all present. Thank you. Еще раз хочу сказать, что доктор Крофт очень сейчас сильно заинтересован герудотерапией, одновременно говоря, что герудотерапия еще пока переживает стадию, если не младенчества, то детства. У нее все еще впереди. И говоря, если взять, что 3500 лет она используется, действительно, все впереди. Yes, speaking about infancy, we should say, since it's been used for 3000 years already, it's quite well into its infancy. И в заключение хочу поблагодарить организаторов этого конгресса за то, что дали мне выступить. Спасибо. Спасибо, Андрей.